Если б добрые слова собрать в букеты, и букеты эти каждому раздать, жизнь бы стала лучше на планете, и хозяйничала всюду благодать. Если бы со всей земли собрать улыбки, их умножить и потом на всех раздать, то тогда промашки ближних и ошибки мы совсем бы перестали забывать. Если каждый бы из нас задался целью ежедневно хоть кому-то послужить добрым делом или заботою своею, нам самим бы стало интереснее жить. Добрых слов, поступков добрых и улыбок ждет Создатель от тебя и от меня. Постараемся не повторять ошибок, ведь мы созданы на добрые дела. Будем каждому хороших слов букеты и тепло улыбок наших раздавать. Добрыми делами жителям планеты нашего Отца Небесного являть. Аминь.